Вот и закончился еще один наш объект. Сделаем небольшой обзор. Это вот наша работа. Получается, кухня здесь будет. Прихожая. Такие вот интересные потолки. Здесь санузел. Здесь еще будет умывальник. Все это закроется, трубы. Такая ванна. Фонарик. Короб. Здесь будет подсвет, зеркало. Еще одна комната. Это зал. Что произошло? Так лучше. Теперь мы все часть башни. Натяжной потолок.